Сегодня Дон, ловля на спиннинг чахони. Че, чахонь поймал? Че ты несешь? Че это такое? Большая. Или большой? Да вон она у него. Давай. Ловля чахони на отводной. То удочку сделай, то рыбу отнеси. Ну, сидят, попалось-то, не? Ну, раз чахонь есть, будем искать хищника покрупнее. Не попадется, значит не попадет. Вот уже что-то попалось. Как красавец. Только пришел и сразу. Надо запечатлеть. Одень, пожалуйста, его туда, где он сдохнет. Пусть вздыхает. Да. Ну, оденешь сам. Так она со середины берет уже, да? На отводной. Вот прилетела чеханина. Ну, у меня такие есть. Что ты до конца не брал? Чехол. На! Оставь! А я тебе что? Так, ну рыбалка пошла, по всей видимости. Чехонь, окунь, осталось только судачка взять. Возьмемся. Это князь, с вами Дон. Ловля на отводной чахонь. Ну, а мы судачка попробуем вытащить. Ну, это же она. Уже под нашим берегом, это не под тем. Так что берег ни при чем, просто надо чаще место менять. Да. А какая она должна быть еще? Плохая, что рыба есть рыба. Ну давай, вытащи сейчас ничего. Я не думал, что он вытащит, я не снимал. Ну только вытаскивал. Говорю, это, наверное, будет холостой, чтобы потом... Ах ты ушла! Сглазили. Ну давай закидывай, я буду...
уже тащит. Не, вам его, ребята. Подожди. Че он поймал? Куда ты лезешь? Вот молодчара, молодец, молодец. Упал. Только крупный калибр. Он оторвал крючок, что ли? У него в пасти крючок. На, А что ты положил эти берег? туда. На, туда. Давай. Лохи вы все. Ну так же надо это. На кукан его все равно нести. Хорошо его, да? Ну А вот да. туда. Кругом нашел. Крючок вытащи. Да вот там выходим. Там сильно. Пойдем там. Вытащим. На. Что хотел, рыбу мою. В воду даже залез за этим судаком. Конечно, твоя отчажена. Новые места, новые впечатления. Можно сказать, как канал мой называется, шагнуть через порог, и природа у ваших ног. Мы ловим судака, а у нас он не идет. Ребята ловят чахонь, но у них попадается судачок. Хотя не крупный, но... У нас чехонь стоит, хищная рыба должна здесь быть. Но пока судак не хотит. А кто это еще уже босоножки растерял? Ну что, интересно, больше ничего? Чехонь идет, да? А, братва, поймал. Ну правильно. А там местечко еще есть, такая притоптанная. Зацепил, тут здесь неудобно, камыш. Вот это чака, трава.
Ну мне проценты какие будут за то, что я на кулкан сажаю. Рыба. Я тебе только на укол возьму, я солю. Почему? Полный потолок, куда ее вешать? Ну, Там, повесь. 50 штук висит. И что? А зачем на этом углу? Ради интереса. Отпускайте, ребята. Мне отдадите вы. У меня потолок еще пустой. Чего вы потихоньку? Я отпускаю. У меня еще потолок пустой. Он у меня 20 метров как раз. А как раз сегодня к вечеру наложу. Да лучше. Видишь, как он тянет? Ты гляди, видишь, как тянет? Видишь, как тянет? Ты смотри, отворачивайся. А ты ступенькой только ведешь. О, на ту сторону. Кошмар, сейчас там клюнет. Это у тебя где-то перехлестывается на самом кончике. Вон, видишь, какая? Да ладно. Я в рыбе не понимаю, наверное, сюда. Так, наверное, Это мудак, не сюда. Да ладно, ладно. Новичка из всех корчишь. Видишь, да не по... Да, да не по... О! Сегодня один Иван на съемках. Что это было? Что-то должен вытащить. Ну что, а у тебя есть? У тебя? Ты же не чувствуешь? Ну вот ты сказал, как я насадил, ты сказал, ну теперь буду я ловить. Ну и... Есть. Да пусть бежит, Вот, вот. пусть бежит. Эх, не дали уйти. Сколько мы здесь уже ловим? Ну время так это. А? Час? Да ну.
За час. Да какой час тут? Минут за 30. Да. Вот это? Да это овсетник. Что это подсек? Вот она где. Че? Так ты залазил в воду опять. А решил отцепить. Нет, это не чехол. Это не чехол. Ну тащи, тащи. Вот он дергает, видишь? Ну тащи, тащи, тащи. О, вот здорово. Блядь, теперь меня пустили насаживать. Ветер стих. Моя зажигал. Федор моя синяя. У меня Федор синий. Не знаю, у меня нету. Дергает. Блядь, я вот сюда, куда? С ужом баловался, баловался. И чехонь зацепил. Хватит, сними, пожалуйста. Да. Ты кидал, ничего, а он стал на то место и пожалуйста. Ловля чехони на спину. Вот она прилетела.
Снова подсечка, снова. И Ванька вытащил. И Иван поймал. Ну правильно, мы здесь, я говорю, ну час Я отсюда. понял, что надо делать. Да, Дальше надо закидывать. на ту сторону. Да, а дальше стоит. На ту сторону надо закидывать. Сам снимай, все. Она... Да пусть ты. Вот он, и Женька вытащил, красавицу. Ты что, ее там складываешь? Ну и что, бывает, ушел. Нет, он сидит. Может, мелко. Съемка в холостую. Есть, есть. Съемки в холостую. Что, Вань? Есть. А у тебя нема? Есть. А что ты его не посадил? Ждешь, пока я его определю на место. Удар, шлеп, и круги пошли. О, ваши все удочки. Все. Ты не блин. Вы не на туре. Мелкая. И в сапоги. Иванов в сапоги.
Я удочку твою снимаю, не тебя. Начинаю. Ага. У меня даже камера сегодня в чешуе. Тогда я с тобой. На хищника. Чего не делайте? Вот судачка. Сколько не пытались, пока не получается. Хотя поймаю уже и окунь, и судака, но только на то одно, не ножи. Камеры нет. И у тебя-то... Ну вот. Ушла? Да не, ушел, Жень, не ушел. Не ушел? Он сопротивляется. Ушла. А у тебя... Ну... Тащи. А как хмелью берег зарос, дикорастущий вот этот хмель? Да. Ну, пьянящий запах. Вот она. Я отстегивать не буду. Доверили мне чехонь вытащить. Господи. Разучился кидать вообще.
Это ты мне говоришь? Я твоей удочкой вообще не могу кинуть. И 10 метров, а ты мне предлагаешь наполовину дона. Да, я не могу дальше скинуть. Вань, это не чехол. Шанхаун. Это, скорее всего, окунь. Вначале дернет пару раз, а потом Чехол, блядь. Середина и тихонь. И что, нема пока. Все, кончилось тихонь, выловили все. Не? Так ты что, поймал что ли? Ну, у нас же не на середине. Ну, туда и я докидывал. Но меня что-то не клюет. Зацепил. Чахонь. Или чехонь. Как правильно? Рыба. Селедка. Это что, к селедке относится? Я откуда знаю, к чему она относится. Чехонь. К чехоне она относится. К семейству пчиханин. Небольшая. Ну, сними, пожалуйста, хотя бы. Опа. Да. Хмели столько. Цветет вся, пахнет. Пьянящий запах. И весь берег услад, как одеяло. Вот где здесь ужаковый змей, да? Ну, ходил. Поймал? Кто-то узнал, да?
Рыбки сначала закончить, они, блядь, фотографируй их. Судака покажи, что ты. Судака покажи. А где твой мудак? Вот. Судака покажите. Ну, на этом все, рыбалка закончена. До свидания, до новых встреч.